Павло навчав і закінчував мову такими словами 31 вірш. Тому то пильнуйте, пам'ятаючи, що я кожного з вас день і ніч безперестанно навчав зі слізьми ось три роки. А тепер доручаю вас Богові. Та слово його благодаті, який має силу будувати та дати спадщину серед усіх освячених. Цей муж, а на другому переда, этот муж три года учил служителей. Ми с вами три дні. Еще далеко до трех лет. Оказывается, наибольше, кого нужно учить, это тех, кто учит. Именно от тех, кто за кафедрой, от них много исходит проблем. Я не говорю, тех здесь все хорошие. Никогда рядовые не делают проблем, но лидеры делают. И Павел это четко понимал. Можно съесть. И знаете, почему он это понимал? Я вам скажу такую вещь, которая мне очень лежит в сердце. Я помню проповедь очень давно одного мужа, который сказал, служитель не есть служитель, если он не переломлен. Если он не переломлен. Хлеб не переломанный не годится к пище. Он целый хлеб, он красивый, можно все красиво делать, можно запах быть. Может быть, все у него хорошо, но хлеб приносит пользу тогда, когда его переламы И нам, лидерам, служителям разных рангов, запомним это. Если мы не разрешим Господу переломить нас, мы будем целыми, красивыми, с запахом даже. Но я боюсь, когда пристану пред Богом, Он скажет, я не знаю. Преломлен. Это служитель, который не ищет славы себе. Это служитель, который очень ценит спасенными людьми. Это служитель, который готовый сказать, вот я, но овец не трогать. Непреломленный служитель, он идет по головам, он идет на всякие вещи, лишь бы сохранить себя и свой авторитет непреломленный. Именно я думаю, что именно Павел говорит им, как бы внушая, как бы вбивая этот последний гвоздь их память, я со слезами вас три года учил. Это что-то ценное, он говорит. Три года, представляете? Что же он мог так долго говорить? Нам три дня уже хочется домой. А то три года со слезами. Есть истина, которая очень тяжело воспринимается нам, а именно она нужна нам. Слыша о дарах, и мы, я хочу предупредить себя и вас. Дары могут действовать даже через человека, который в грехе. Не забудьте, уважаемые. Но плод никогда не даст человек, который в грехе. Даже три звезды на погонах. И даже больше. Есть много случаев, я лично знаю, люди одаренные, которые проповедовали, другие рты открывали. Они были лично в грехе. И дарование имели. Я за дарование. Но они должны быть сбалансированы с плодами. И самое многие мы увлекаемся, ищем и, и другие вещи, все можем использовать, можем весь мир обойти, все знать, все понимать, но самое трудное изменить нас внутри. Поэтому, чтобы изменить меня и вас, были пригвожденные руки Христа, и только они могут изменить нашу натуру. И только они могут, если мы разрешим, переломить меня и вас, чтобы оттуда вытекло все нехорошее, эгоистическое, себялюбивое, прикрытое хорошими талантами и способностями. Познай себя и хватит себя. Мы можем все знать, но это еще не все. Поэтому Павел говорит, я учил вас три года со слезами. Пред Богом и предстанем не с дарами, но с плодами. Поэтому дары должны быть действовать в церкви, но должны содействовать плоду. Если мой дар делает на разделение, горе мне. Если и мои дары работают на меня, на мои мотивы, горе мне. Запомним это. Поэтому я благодарю Бога. Что мы имеем эту чудную возможность И многим из нас Я лично благодарю Бога Многое я взял для себя Многое Господь говорил к сердцу моему Не знаю, будет ли такая возможность Но перед нами большая Нива И я умоляю всех Не делите этой Нивы не делайте своих нив, не называйте своими именами, но пусть это будет нива Христа Иисуса, Спасителя. Кто-то будет косить, это очень важно, но кто-то заду будет снопы вязать, это очень важно, но кто-то будет складывать, но будут еще те, которые подобно руфи, они будут собирать колоски. И те, которые собирают колоски, они будут иметь больше чести, порой не которые косят. Руф стала женой Воза, а не эти красивые девушки, которые вязали снопы и с презрением смотрели на эту мовитянку. Бог смотрит на сердце. Пусть в нашем сердце кончаю Пусть эта конференция и другие собрания Пусть приведут нас, служителей, первое, к честности. К честности. Второе, к искренности. Бог ненавидит двойных стандартов. Бог не любит двух личных людей. Какой ты в дома на коленях пред Богом, будь таким пред женой, пред мужем, пред детьми, церкви, пред другом и пред врагом. Будь таким. Будьмо открытыми. Много есть закрытых, которые не знаешь, друг или враг, закрытым. Таким людям трудно доверять. Открытость – это признак того, что человек исполненный Духом Святым. Он любит всех. Ревность, которая нужно ревновать не о своих намерениях, но ревновать о общем Возревнуем о нашей стране, о нашей Украине. Возревнуем о ней, чтобы это поле, на котором мы сегодня собраны, это поле принадлежит Христу. А мы только соработники. Да благословит нас Господь. И желаемо, чтобы Бог нас переламывал, наш характер, чтобы Бог про верил наши мотивы, что мы делаем и ради чего мы делаем. Если мы будем пред Богом искренни и честны. Я верю, Бог пробудит Украину. Аминь.